Богдан наш Христос воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, Йону славе и красе, Аллилуйя, на земле спевайте все, Аллилуйя, Божию з'явил любовь, Аллилуйя, дивным величным зваем, Аллилуйя, смерти владуя сгрешил, Аллилуйя, рай небесный нам открыл, Аллилуйя, Христос научает жить, Аллилуйя, смерть Христовых не страшить, Аллилуйя, смертью завоевал, Аллилуйя, мocу пекла одобрал, Аллилуйя, шлях открылся нам правый, Аллилуйя, над Христос будем мы, Аллилуйя, кто с Христом тут на земле, Аллилуйя, будет с ним на вышине, Аллилуйя, спасся наш Христос воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, Йону славе и красе, Аллилуйя, на земле спевайте все, Аллилуйя, Божию з'явил любовь, Аллилуйя, дивным величным зваем, Аллилуйя, смерти владуя сгрешил, Аллилуйя, рай небесный нам открыл, Аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Światłego. Pan z wami. Ty odkupił nas Twojej krwią, Panie, z każdego rodu i mowy i narodu i plemieni i zrobił nas władarstwem dla Boga naszego. Alleluja. Перепросим Пана Бога за все наши грехи, как мы могли чистым сердцем скласть эту najświętszую ofiarę, jaką ja prawiałem o siłę tych intencji, jakie były przeczytane i te, jakie nosi u głębi swojego serca. Spowiadamy się Bogu всема утному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я верой, думкою, словом, учинком и заветами. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу наисвятейшую, за всёй Панну Марию, усих анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилує
Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, дякуючи Тобі, приймали свободу и избавление. Выслухай покорные просьбы тых, кого Ты откупил кровью Твоего Сына, и будь для них кривицею життя и вечного счастья. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодаришь в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Читание книги «Деяния апостолов». Святые дни, когда Павел пришел в Антиохию Писидийскую, и он промолвил у синагозе: «Браты, сыны рода Авраама, и те из вас, кто боится Бога, нам послано слово избавления для тебя. Вы же жители Иерусалима и их родники не познали Иисуса, и когда осудили его, вспомнили слово пророка, что читалось каждую субботу. И хоть не нашли никакой причины для смерти, просили Пилата забить его. А коли выконали все написанное про его, сняли его с крыжа и поклали в могилу. Але Бог воскресил его из мертвых. Шмат з'являвся ён тим, хто разом з ним прийшов з Галілеї у Єрусалим, які тепер з'являються його свідками перед народом. І ми обіцяємо вам добрую новину, бо обіцяння дадене отцам нашим Бог виконав для нас, дітей їхніх, коли воскресив Єсуса, як і написано в другім псалмі: «Ти, син мой, я тебе сьогодні народив». Это Слово Божие. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Я намастил короля моего на Сионе, на святой горе моей. А в душу постанову Пана он мне сказал: ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Проси меня и дам народа спасшему тебе, и межи земли володание твое, удары вы железных кие, разобьешь их, як посуд гончара. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. А теперь, короли, зразумейте, научитесь судить земли, с боязью служите Пану и радуйтесь схваляванию. Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я дорога и правда и життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
У той час Jezus kazał swoim uczniom, niechaj nie trwożyться serca wasze. Wiercie u Boga i u mnie wiercie. У домі Отця моєго шмат святих. Коли б так не было, чи сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас? И коли пойду и подрыхтую вам место, приду снова и заберу вас до себе, как и вы были там, где я. А дорогу, куда я иду, вы ведаете. Каже ему Томаш: Пане, не ведаем, куда идешь, як же можем ведать дорогу? Иисус сказал ему: Я дорога и правда и житье. Никто не приходит до Отца иначе только праз меня. Это слово Пана. Братья и сестры, я сын мой, ты сын мой, я тебе сегодня народил. Словы, які ми прочитали о пошлім сказі сьогоднішнього читання, виводяться просто з псальма. Так само сьогодні ми і заспівали: «Ти, син мой, я тебе сьогодні народив». А як це зрозуміти? З чого ми з'являємося синами Божими? От того моменту, що ми отримали спадщину. Эта спадщина була нам дадена про то, що буде говорити святий Павел у Антиохії. Промовляючи, скаже: «Брати, сини роду Авраама, і ті з вас, хто боїться Бога». Коли будемо відчинювати цілу промову у діяннях апостольських, святий Павел звертається 3 рази під час одної промови амаль такими же самими словами: «Сини» або «брати, сини роду Авраама, і ті, хто боїться Бога». Брати і сестри, ми синами з'являємося тому, що ми цю спадщину отримали від Авраама. І нас здійснилося у Ісусі Христі. Обіцяння, треба звернутися до Авраама, яке було дано Аврааму, що твоє потомство буде так велике, як зорки на небі, або пісок морський на березі моря. Докладно так. І по цьому обіцянню і так само з'являємося ми. Брати і сестри, обіцяння сини роду Давида. Цей зворот є так само до нас. Брати, сини роду Авраама, і ті, хто боїться Пана. Але не тільки тут зворот буде відноситися, як нас, до синів духовних, так само Авраама, бо ми так само підписані були в цьому обіцянні, в це потомство так личне, що нас ніхто не перечитає, всіх християн, які і живі, і живуть, ще будуть. Докладно так. Для кого Ісус Христос віддав своє життя, то це збавлення Боже прийняв. Ісус Христос віддав для всіх життя, але для тих, хто прийняв це Боже збавлення, і хто з його хоче скористати. Так само тут звертається до тих, хто лічить Авраама отцом своїм. Не з той приналежності Ісуса Христа, а тільки з приналежності, що вельми часто, коли вчимо Святое Писання, будуть старейшими, ученые в письме Фарисеи будут откликаться. Ты Авраама ведаешь, ты еще 40 годов не прожил, ты уже Авраама ведаешь. Будут говорить. Чили говорят до того, что ты з'являешься спадщиной Авраама. А Иисус Христос выходит, и Святый Павел выходит трохи далее. Опираючись на Аврааме, хочет сказать про самого Иисуса Христа. Нам послано слово избавления. Это говорит: Иерусалим и их краинцы не познали Иисуса, коли осудили Его. Коли осудили Иисуса, вспомнили словы пророков. Чили те, кто осудил Иисуса, это было подписано Паном Богом у план збавчий нас усіх. Чили можна одразу сказати, що вони не згрішили к волі Божій. Дякуючи этой волі Божій, ми сьогодні з'являємося християнами. І Пан Ісус на їх так само на крижі помирав, коли говорив: «Пробач усім, вони не ведають, що роблять, не ведають, що роблять». Тут так само це предсказання пробачення тичиться поглядом Святого Петра і Юда, який продав Пана Ісуса. Пан Ісус пробачив одному і другому, ні. Святий Петр це пробачення прийняв, а Юда не прийняв.
Он так мощно переживал, что продал Пана Иисуса, что сам себе житё продал. Вот эти думки его разрывали. Ну, конечно, фонтаны злым духом тоже другая приповесть, другие темы. Евангелие, можно было сказать, докладно так. Czyli wspomnieli słowo proroków, что читается кожную субботу. А в чим читали старейшини і учені в неділю кожну суботу? Про те, чекали на Месію. Пам'ятаєте, це слово Божие для Ісуса Христа і Бог питає вопрос. Скажи нам, чи ти Месія, чи ні? Уже не тримай нас неправості. А Ісус говорить, я не буду сам себе. Коли я сам про себе дам посвідчення, ну, не буде справедливе, воно не буде поправлене. Коли хтось ці другі про мене засвідчить, тогда один раз поверю, не? Когда я пришел, сам себе начал выхвалять, говорить про самого якісь. Але коли хтось другим прийшов і почав говорити, то говорить, ну так, може бути, так. Ми тоді маємо таку більшу впевненість, що тот чоловік себе не хвалить, а говорить, і другий говорить правду. Ну, старається, наша пісня правда на виклик, і повинні проставати до виклика. І що тут ще? Вспомнили слово, что читалися кожную субботу. И хоть не знайшли ніякої причини сказать его на смерть, тем самым виконали, что написано про его. И потом как укрыжевали, поклали в могилу и так далее, и так далее. Але Бог воскресил его с мертвых. На днем з'являвся он тем, кто разом з ним прийшов з Галилеї в Єрусалим, які тепер з'являються свідками перед народом. И мы обещаем вам добрую новину. Что является добрая новина? С Иисуса Христа. Из мертвых восстал Иисуса Христа. Это является и радость христианина на життя вечное, на того христианина, який помирает. Бо мы не смуткуем смерти, мы повинны радоваться, что этот христианин вошел в володарство небесное. Мы поэтому живем, как туда дойти. И мы часто тратим сенс своего життя и не памятаем цель наиважнейшей. И тут это Святий Павел вельми добре на це звертає увагу, говорячи це слово, як ми всі пам'ятали про це, яка є наша спадщина і чого ми всі покликали. Чому? Бо коли ми покликали, та за нас Ісус Христос віддав життя, а то, що за нас, чи кожен, хто приналежить до християнства Христос, з'являється дітьом Божим, чи отримує той самий спадщину, що Ісус Христос. Тільки там уже залежить від кожного з нас, чи ми хочемо повести, чи ми не хочемо повести. Так написано в Псалмі. Бог виконав для нас дітей їхніх, коли воскресив Єсуса, як і написано у другим Псалмі. Ти, син мой, я тебе сьогодні народив. Просим, как мы сопроводим это сыновство Божие в себе развивали. Раз Иисуса Христа, наша разбавленная, верность за Бога конца, с супольными просьбами и молитвами за святый Костел, который обещал всем людям радостную новину о слове Тебя просим. Християн, які працюють на карість місії, як і свідчення наближали до Христа, як мага Божих людей, Тебя просим. За науковців, правда, а в сусвіті і житті, якою яни шукають, наближала їх до Христа, хранителя всякої правди, Тебя просим. За молодь, яка вибирає свій шлях, як і нам сподорожничала, как ее сподорожничала святло Духа Святого, Тебя просим. Во всіх тих інтенціях, які справує Святая Душа, з тих людей, кому свою молитву обіцяли, хто її потребує, для живих Божого благословення, опіки, виздоровлення, а для помірних радостей життя вічного, Тебя просим. За нас присутних дорогих Святої Душі, дякуючи уділу вахтяри Христа, ми все більше вдвинулися до святості. Тебя просим. Всемогутній Боже, ти милоскава наші просьби і вислухай їх праз Христа, Пана нашого. Что пролилась сердца Иисуса, як криниця
Твою и вашей офяру привел Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, прими ласкаво дары Твоих верных, дай коматулины Твое, як века и не века, заховали отриманные ласки и досягнули вечной радости, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами, И с духом Твоим, гору сердцем, возносим и добавим. дякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавечаства ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна высшая, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Хосанна высшая. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары, росою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб и падзяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце и ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każuszy: «Bjarzyjcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojego, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominający śmierci z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розширений по всім світі, удосконаливал в любові разом з Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї обійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II и всеми святыми, які спровеку подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа.
Христа з Христом і у Христі. Тобie Boża Ojca Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia maszana i chwała, razem się jak i wieczny ja. Nazywając się Dzieci Bożymi, zjawiają się temu pełnej wdzięczności, a świętuję się kazać Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердностью Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийшли Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твою благодатствовать и моц и хвала. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю Wam, supokoj mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne ja. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему с нами supokoj. Baranku Boży, jaki wiarujesz na siebie, grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiarujesz na siebie, grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiarujesz na siebie, grzechy światu, a dary nam upokoju. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, окликаний, наречений Богою. Аминь. Я не варвар, как ты подошел для меня, але скажи только слово, и будь я здоровья душами. Тіло Христа. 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 Мое счастье, о Иисус мой. Тіло Христа. Ты моя радость, о Иисус мой. Ты мое счастье, о Иисус мой. Иисус, я люблю всей душою. Ты мне надея и супокой. Ты моя радость, о
преодолею, в луках пригнуся, на Тебе, Пане, я сподаюся. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Иисус, за этим сердцем люблю я, иншей любови и не хочу я. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Свету богатя я не жадаю, но всей душою Бога шукаю. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус Молимся. Боже наш Ojcze, chwałę za wsiody Twojej любові, славnym za Твою веру. Ученика потоления празднуку Твоего вселенной испытно радовали Се в хвале груз мертвых повстанию, яки живее и владарить на веки вечные. Аминь. Святые хранили векали, Держи нас в умании, пусть нам обороны, слухай спокусы и пасторского духа. Покорно просим, няхай возмишись Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла Шатана и инших злых духов, яви нас Богу душ свою по свете. Молайся, Теча, Яви нас рада, если нам тревожа спаси нас поношия, установи нас, дай силу нам, один Тройцы, Бог святый, Тебе хвала нам всем яки, коли закончится наш шлях земли, угодно царство свое при. Аминь. Будь прославленный Пане Иисус Христе, укрытый на святейшем сакраменте. За то, что дозволяешь нам целебровать Святую Душу, удельничать во храме, Твою, якую Ты склав Христе на крыже, за кожного з нас, за Твою безграничную любов до кожного з нас, особливо до найбольших грешников, які закоронились у своих грехах. Будь прославлен за то, что захотел колести з'явиться святой сестры по пустыне и праз яе обвестить свету оренде Божьей милосердности, которой каждый из нас так мощно потребует в этом свете, который откидает вельми часто Пане Боже Тебе. Хочем просить этой милосердности для каждого из нас, за самих себе, как министрателей того, что являемся детьми Божьими. Как эти слова, которые были сказаны так
tak samo dotyczy nas. Ty, Syn mój milowany, Ciebie ja wybrał, Ciebie ja polubił. Безграничной любовью Божьей милосердности. Хочемо так само просити у всіх тих інтенцій, які була справована Свята Мша. Ти, Боже, ведаєш найлепей, кому що потрібне, наше слово надаремне, але ти сам колись сказав, стукайте, а буде вам відкрито, шукайте, а знайдете. І ми так само стукаємо, може, більше у своє серце, чим у браму, дараю покалеченню своє серце, то і гэта святосць адчыніць нас на сапраўдную любоў. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, bądź wola Twoja na tym niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam dzisiaj i odpuści nam winy nasze, jak i my odpuszczamy winowajcom naszym. I nie uwodź nas w kuszenie, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwili śmierci naszej. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamoczony pri Pąskim Piłacie, ukrzyżowany, pamiątki był pochowany, zejszł na otwarty tretji dzień łaskawy z pamiętnych, uzejszł na nieba siedzieć prawa Boga, Ojca Wszechmogącego, a tu przyjdzie sądzić żywych i pomierłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, jedność świętych, odpuszczenie grzechów, woskreślenie ciała, życie wieczne. Отче предвечный, оставили тебе делая круг, душу и воскрес, на невидимого Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, Который простит за грехи наши и всякого света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деревополезной муки. Будь милосердный для нас и для всего света. Отчество вечное, объявил Тебе тело и кровь, душу Господь, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Который простит за грехи наши и всякого света. Деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и для всего света. деле Его болезный муки, Будь милосердный для нас и
do всего света. Как прекрасит грехи наши и всего света. Будь милосерден на нас и до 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 всего света. Божественно ближнего, даруй тебе тело и кровь, душу и бодрость наимнейшего Сына Твоего, Иоанна нашего, Иисуса Христа. Как прекрасит грехи наши и всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Отче предвечный, даруй тебе тело и кровь, душу и бодрость наимнейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа. Как прекрасит грехи наши и всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Теле Его болезненной муки. Будь милосерден на нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krov i вода, якая выплыла с наисвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. О кров и вода, якая выплыла с наисвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. О кров и вода, якая выплыла с наисвятейшего сердца Иисуса, як крыница милосердности для нас. Jezu, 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 Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Zapoczko,
Благословений сон Бронислав Маркевич. Święty Boże, święty mocny, święty nieświaty, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświaty, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieświaty, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boże, od rachtowna i niespodzianej śmierci, zcielaży nas Boże. My grzeszny jak Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boże. Tajemnicu sakramenta, osmajaj maszyrał Ciebie, rodzić postarowie prawa, Bożonowy zapaje, что нам розумеет тłumaczyć, światłowie принять Bogu wiecznemu Trójcy, prosławieni i chwała, i Ojcu i Synu razem, w Ojcu wiecznego życia. Duchu, что от них походит, Отцу вечного святла. Amen. Молимся. Боже, проспасальную таємницю Христа, Ты откупил всех людей, заховай нас праву Твоей милосердности, как мы неспынно згадуючи таємницю нашого збавлення настойнича приймати Его, праз Христа Пана нашого. Udoczony, pochwalony, Siły nami prosławiony, najświętniejszy sakrament. Nasz niebiesny testament, Bóg zawzięty, pochwalony, siły nami prosławiony, najświętniejszy sakrament. Nasz niebiesny testament, Bóg zawzięty, pochwalony, siły nami prosławiony, najświętniejszy sakrament. Nasz niebiesny